जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी भगवते
Shakti Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam. Devim Sarasatim Vyasam. Sato Jaya Mudhiraya. Sato Jaya Mudhiraya. Nasta Praeshu Vabhadreshu. Nasta Praeshu Vabhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhakti Uttama Shloke. Bhakti Uttama Shloke. Bhaktir Bhavati Naishtaki. Bhaktir Bhavati Naishtaki. Так, читаем. Шримад Бхагаватам 56. 49. Но тут на доске какой? 49. What's the word? First word? Первое слово какое? Я это. 46. Or 47. 46. Yeah, Ita, that's 47. Mm-hmm. Okay. 48 also there? Yes. Mm-hmm. But there's no third one. Okay. Yaitam paramam guyam. Yaitam paramam guyam. Itihasam agapaham. Itihasam agapaham. Shrinuyat shradhaya yukto. Shrinuyat shradhaya yukto. Yascha bhaktya nukirtanayat. Yascha bhaktya nukirtanayat. Yascha bhaktya nukirtayat. Yascha bhaktya nukirtayat. Navaisa narakam yati. Navaisa narakam yati. Nikshito yamakinkarai. Nikshito yamakinkarai. Yadyapi yamanga. Galo matyo. Yadyapi yamangalo matyo. Yadyapi yamangalo matyo. Vishnu loke mahiyate. Vishnu loke mahiyate. Yaitam paramam guyam. Yaitam paramam guyam. Itihasam magapaham. Itihasam magapaham. Shrinuyat shradhaya yukto. Shrinuyat shradhaya yukto. Yascha bhaktya nukirtaya. Yascha bhaktya nukirtaya. Navaitsa narakam yati. Navaitsa narakam yati. Nekshito yamakinkara. Nekshito yamakinkara. Yadyapya mangalo martyo. Yadyapya mangalo martyo. Vishnu loke mahiyate. Vishnu loke mahiyate. Yaitam paramam guhyam. Yaitam paramam guhyam. Itihasam agapaham. Itihasam agapaham. Shrinuyat shradhaya yukto. Shrinuyat shradhaya yukto. Yascha bhaktya nukirtaye. Yascha bhaktya nukirtaye. Navaisa narakam yati. Navaisa narakam yati. Nikshito yamakinkara. Nikshito yamakinkara. Yajat amangalo mitmartyo. Yajat amangalo mitmartyo. Vishnu loke mahiyate. Vishnu loke mahiyate. Yaitam paramam guhyam. Yaitam paramam guhyam. Itihasam agapaham. Itihasam agapaham. Shrinuyat shradhaya yukto. Shrinuyat shradhaya yukto. Yascha bhaktya nukirtaye.
Сокровенное предание смоет все грехи с того, кто с верой и любовью слушает его или передает другим. Такому человеку уже не будут грозить муки ада, даже если он по-прежнему обладает материальным телом и в прошлом совершил много грехов. Поистине, ямадуты, подручные Махараджи, не осмелятся даже взглянуть в его сторону. Покинув тело, он вернется домой, к Богу,
где его встретят с великими почестями. Комментарий следующий прочитаем. А Джамила вернулся домой к Богу, благодаря тому, что в предсмертной муке произнес имя Господа, хотя на самом деле он лишь хотел позвать сына. Так стоит ли сомневаться в том, что к Богу вернутся те, кто произносит святое имя с верой и без оскорблений? Комментарий Шрила Прабхупады. Момент смерти, когда нарушается деятельность всех органов тела, человек, естественно, приходит к смятению. И может случиться так, что даже тот, кто всю жизнь повторял имя Господа, перед смертью будет не способен внятно произнести мантру Хари Кришна. Тем не менее, такой человек получит все блага от повторения святого имени. Так давайте же громко и внятно повторять святое имя Господа, пока у нас есть здоровье и силы. Тогда на смертном одре мы наверняка сможем произнести святое имя с любовью и верой. В заключение добавлю, что каждый, кто регулярно повторяет святое имя, без сомнения вернется домой к Богу. Примечание. В качестве комментария к текстам 9 и 10 Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур приводит воображаемый диалог об искупительной силе святого имени. Кто-то может сказать, положим, что повторение святого имени смывает с человека все грехи. Но если грешить сознательно и много, то даже 12-летнее покаяние не поможет очиститься от греха. Как же можно искупить все грехи, всего лишь раз произнеся имя Господа? В ответ Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур приводит 9 и 10 стихи этой главы. Повторение святого имени Господа Вишну – самый верный способ искупить такие грехи, как кража золота и других ценностей, пристрастие к вину, предательство друга или родственника, убийство брахмана, сожительство с женой своего гуру или любого, кто достоин почитания. Это лучшее покаяние для того, кто убил женщину, царя, отца или корову, а также для всех прочих грешников. Стоит нечестивцу произнести святое имя, как Верховный Господь заметит его и подумает, он произнес мое имя, поэтому я должен взять его под защиту. Повторение святого имени поможет искупить все грехи, хотя это и нельзя назвать искуплением грехов в общепринятом смысле. Обычное искупление грехов лишь на время избавляет от наказания. Оно не вырывает из сердца корни греховных желаний. Поэтому сила такого искупления не может сравниться с силой святого имени. Как утверждают шастры, стоит человеку хоть раз произнести имя Господа и безраздельно предаться Ему, склонившись к Его лотосным стопам, как Господь тут же признает его и возьмет под свою защиту. Это подтверждает Шридхара Свами. Когда подручные Махараджи пытались утащить Джамилу в ад, Господь отправил к нему своих посланцев, и вишнудуты вступились за Джамилу, ибо он уже был безгрешен. Джамила нарек своего сына Нараяной и полный отеческой любви часто звал его по имени. И хотя Джамила обращался не к Господу, а к своему сыну, имя Нараяна не отлично от самого Верховного Господа Нараяны, поэтому оно явило свое могущество. Назвав сына Нараяной, Джамила смыл с себя все грехи. Позже, окликая сына, он снова и снова повторял святое имя Нараяны и таким образом незаметно пробудил в себе сознание Кришны. На это могут возразить, если с уст Джамилы не сходило имя Нараяны, как мог он жить с блудницей и пить вино? Поскольку Джамила грешил,
навлекая на себя все новые страдания, справедливо предположить, что его спасло только предсмертное обращение к Нараяне. Но это подразумевает, что Джамила допустил Намабаратху, оскорбление святого имени, Намабалат Ясяхи Папа Будхи. Тот, кто грешит, рассчитывая искупить грехи с помощью святого имени, совершает Намабаратху. На это можно ответить, что Джамилу нельзя обвинить в оскорблении святого имени, ибо он не думал об искуплении грехов. Он не сознавал, что грешен, и уж тем более не знал, что святое имя очищает его от грехов. Вот почему он не совершил Намабаратху. Взывая к сыну, он произносил имя Нараяна, чисто, и при этом сам не замечал, как в его сердце накапливаются плоды бхакти. По сути дела, чтобы очиститься от греха, ему достаточно было произнести святое имя всего лишь раз. Можно привести аналогию со смоковницей. Прежде чем дерево начнет плодоносить, пройдет немало времени. Так и преданное служение Джамилы постепенно зрело, и хотя он совершил много тяжких грехов, ему не пришлось расплачиваться за них. Как утверждают шастры, достаточно однажды произнести святое имя, чтобы избежать расплаты за прошлые, настоящие и будущие грехи. Приводится и такой пример. Если вырвать у змеи ядовитые зубы, можно больше не бояться ее укусов. Если преданный всего лишь раз произнесет святое имя без оскорблений, то навечно останется под его защитой. И когда придет время, он вкусит зрелые плоды повторения святого имени. Так заканчивается комментарий Бхактивиданты ко второй главе шестой песни Шримад-Бхагаватам, которая называется «Вишнудуты спасают от Джамилу». Ом агьянат марандасья агьянанджана шалакая чакшур нидхамнина тасмай шри гурве намаха ванча кавпад рубьяшча крипа синду паривача патитанам паванибьо вайшнавидьо намо намаха Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare So in these scriptures we often see at the end of a particular pastime, they will give some blessing, what is called the Shruti Palam, or the fruit of hearing this pastime. Мы видим в конце этой главы, как и в других, впрочем, местах, дается благословение тем, кто слушает об этих играх. Это называется в шастрах Shruti Palam, плод слушания. We've been hearing about Ajameel and how he was such a nice Brahmin in the beginning, but how he became degraded and then later on he was saved. So we may wonder, what is the result of hearing all of this? Итак, мы прослушали историю об Аджамиле, который в детстве, в юности был хорошим Брахманом, затем деградировал, затем был спасен по милости Кришны. И мы можем спросить, какой плод всего слушания обо всем этом? So the verse mentions that if we have heard this narration with faith and devotion, then we will never have to see hellish life. И стих вот сегодняшний отвечает на этот вопрос. Если мы будем слушать эти повествования с верой и преданностью, то мы никогда не попадем в ад. The Yamadutas will never come near us. Ямадуты никогда даже близко к нам не подойдут. Of course, we don't know how well we've heard all of this narration. How well? Yeah, maybe there are qualities in hearing. Конечно, мы не знаем, насколько хорошо мы слушаем об этих
повествованиях, то есть есть разное качество слушания. They mention faith and devotion. How much faith do we have? There is qualities of faith. То есть здесь упомянуто, нужно слушать с верой и преданностью. И вот вопрос, насколько большая вера у нас, когда мы слушаем, есть разные виды веры. Someone's the kanista, the junior devotee, someone's the madhyam, the intermediate, and somebody is the uttama. Кто-то канишка, новичок преданный, кто-то мадхьяма, а уже середины пути, дошел до середины пути, и кто-то уттама бхакта, высший, высочайший категории. Someone has very strong, firm faith, and no matter what happens, he can never be diverted from the path of Krishna consciousness. Кто-то очень строго утвержден на этом пути, независимо от того, что бы ни случилось, по его ничто не может свернуть с пути сознания Кришны. And their faith is so strong that they can change other people and they can bring other people to Krishna consciousness. Их вера так сильна, что они могут других людей приводить на путь сознания Кришны. And then on the intermediate platform, somebody's got faith a little bit. They've got faith themselves, but they're not able to convince others. На уровне Матьямы, с посередином отрезки, человек имеет сам веру, но еще не способен других приводить к сознанию. And then the Kanista devotee, he's got weak faith, so if somebody tells him this is not good, he may become disturbed and he starts to doubt. А Канишка, новичок, его вера так слаба, что если ему кто-то станет говорить, вообще-то все не очень хорошо, чем ты занят, у него могут зародиться сомнения. We often get students who are, you know, seems like they're really interested in Krishna consciousness, and they come a lot, and they take prasadam. Бывают вот такие ученики, которые, кажется, заинтересованы в сознании Кришны, они достаточно часто приходят, кушают прасад. And they're thinking, yeah, Krishna consciousness is really nice, I really like this, I think it's a good life. Они думают, да, сознание Кришны замечательное, мне это нравится, это очень хорошая жизнь. And then when they go home, then the mother and father start to say, oh no, don't get involved there, oh, don't be a vegetarian, they will start to be so critical. Но когда они возвращаются домой, их мама и папа говорят, о, но нет, что за ерунда, и не будь вегетарианцем тут. If you don't eat meat, you know, you won't be healthy. You can't expect to be healthy if you don't eat meat. Если мясо не будешь есть, так вообще даже не думаю, чтобы быть здоровым. Невозможно быть здоровым и при этом не есть мясо. We got some healthy people here. У нас есть тут здоровяки? We got quite a lot of healthy people here. Да, у нас тут достаточно здоровых людей. No need to mention names. Не надо их упоминать. Devotees are all healthy people. Преданные все здоровые люди. Even if we're physically, we may not be very healthy, but because we're here in Krishna consciousness, we're spiritually healthy. Даже если физически преданный не слишком-то здоров, по крайней мере духовно он здоров. The physical health of the body is not important. What is important is our spiritual health. Здоровье физического тела не так уж и важно. То, что действительно важно, это духовное здоровье. Raghunath Goswami did not look like a very healthy person. Raghunath Das Goswami не выглядел как слишком очень здоровый человек. You know, he was always weak and sick. Он всегда был слаб и болен. But he was on the highest level of Krishna consciousness. Но находился при этом на высочайшем уровне сознания Кришны. So devotees do not judge a person's health just by looking at them and, you know, how big they are, how strong they are. Преданные так не измеряют здоровье других по тому, насколько он там здоров, в смысле внешне, насколько он большой. But the real health is seen by how eager, how faithful they are in their devotional service. Скорее, and how they're regularly chanting the holy name. Скорее преданные судят о других
потому насколько они с желанием занимаются преданным служением и регулярно повторяют Святое Имя. So, this is, we have to give up our material conceptions of life. Мы должны оставить свои материальные представления о жизни. We do not judge people just by looking at them. Мы не судим людей, просто глядя на них. We have to hear. Мы должны их послушать. Prabhupada said, one may be a very well-dressed person, but he may be a fool. Прабхупада говорил, что человек может быть очень хорошо одет, но при этом быть глупцом. Prabhupada knew, he'd been traveling the world, he was in so many airports, so he'd seen all these people. Прабхупада знал это не понаслышке, он очень много путешествовал, был во всех аэропортах и видел всех этих людей. He'd seen all the different people lined up in the immigration, going into entering different countries, traveling on airplanes. Он постоянно стоял вот в этих очередях в эмиграции, где люди тоже пытаются пересечь границу, попасть в страну. So he could see they look well. They appeared to be well dressed. Ну так он видел, что они хорошо одеты были. But when he would hear them speak, when he would hear them talk, they would be speaking of the most, of the lowest quality of subject. Но когда он слышал, о чем они говорят и как они говорят, это было самые низкие какие-то вещи могли быть. Brahmananda Swami, who was a confidential servant of Prabhupada, describes that he thought Prabhupada should travel first class in the airplane. Вот Брамананда Свами, очень такой близкий слуга Шрилы Прабхупады, описывал однажды, как Прабхупада путешествовал первым классом в самолете. So they arranged one ticket, they got Prabhupada on the airplane, Brahmananda went with them, they both went first class. Они организовали Прабхупаде билеты в первый класс ему и Брамананде. And afterwards Prabhupada said, we don't eat their food. Прабхупада после этого рейса сказал, мы не едим их пищу. We don't take any of their drinks. Мы не пьем их напитки. Прабхупада said, I don't need that big seat. В смысле, спиртное там носят. А мне не нужно такое большое кресло. On the first class you have a bigger seat, more space. Знаете, в первом классе больше сиденья, больше пространства, да. But Prabhupada said, I'm not so big, I don't need a big seat. Прабхупада говорит, я не такой большой, мне не нужно такое большое кресло. And I said, why we should travel like that? И зачем нам так вот путешествовать? So, Prabhupada did not judge things just by external appearances. Итак, Прабхупада не судил о вещах только по их внешним проявлениям. In the same way, Аджамила was a sinful person. То же самое Аджамила, он был греховной личностью. He committed so many sins. Совершивший столько много грехов. How could we imagine he would go back to God? Как можно вообще было подумать, что он может вернуться домой к Богу? This is the power of the chanting of the holy name. Вот она сила воспевания святого имени. It is pointing out that Аджамила didn't know he was doing sinful activities. Здесь упомянуто, что Аджамила даже не знал, что он грешник. He didn't think about it. He was just, you know, he was just, like most materialistic people. You know, they don't think they're sinful. А он не думал вообще об этом. Он просто жил и все. И как вот большинство материалистов, они не думают, что они греховные люди. They don't think about it. Они об этом вообще даже не думают. They never thought there's anything wrong in the things that they do. Что что-то не так то, что они делают. Мригари was killing the animals. My father taught me to do this. Как вот Мригари, он убивал животных и говорил, это меня отец так научил. We had there was one Indian man in Hong Kong. He was telling me, he said, my father wanted me to go and drink with him. Вот один человек, индус в Гонконге, мне говорил, отец меня вообще всегда звал с ним пить водку. The man had become a devotee of Krishna.
And his father didn't like it because now his son couldn't go and drink with him. И вот этот индус стал преданным Кришне, и отец не был этим доволен, потому что теперь он с сыном не смог выпивать. So, you know, we see these things passed along, and in the family tradition, we think, you know, it's a common thing. Family gets together, and there will be meat and alcohol. Мы видим, это вообще такая традиция давняя уже, что члены семьи собираются периодически, у них всегда на столе мясо, алкоголь. People celebrate festivals like Christmas, and it's just an excuse to get drunk and eat meat. Они празднуют всякие праздники, такие как Новый год, например. Фактически это просто повод, чтобы напиться и поесть мясо. Practically any devotee, they can't risk going to their home on a festival, at the time of any festival, because there would just be so much meat and alcohol. Для преданных вот так рискованно, поэтому попадать домой во время всяких праздников таких, потому что они знают, что в доме будет полно алкоголя и мяса. And you can't go home and start preaching to them, this is sinful, you're all going to go to hell. You know, they'll think you're crazy. И у вас ничего не получится, если вы все-таки придете и начнете им проповедовать, сказать, говорить, это все очень греховно, мясо, алкоголь. Они подумают, вы вообще с ума сошли уже совсем. Who is going to listen to you? Кто будет вас слушать? And so Аджамила, he was, you know, he didn't think he was sinful. Также и Аджамила, он не думал вообще, что он греховный человек какой-то. And he didn't think he was being pious by chanting the name Narayan also. И также он, естественно, не думал о себе как о благочестивом вследствие того, что он воспевает имя Нараяна. So his chanting was not offensive. И так его воспевание из-за этого не было оскорбительным. But every time he was saying the name Narayan, he was making advancement. И поэтому каждый раз, когда он произносил имя Нараяны, он продвигался. And it's stated that even once chanting the holy name of the Lord can free one from all sinful life. И здесь говорится, что даже один единожды произнесенное имя Верховной Личности Бога освобождает человека от греховной жизни. So one of the 10 offenses in chanting the holy name is to consider the glories of chanting Hare Krishna to be imagination. Мы знаем одно из 10 оскорблений, которое можно нанести, воспевая святое имя, это считать святое имя плодом воображения. One may wonder, how is it possible? Just chant Krishna and we get free of all sins? Потому что сказать, как это вообще возможно? Просто сказать Кришна и освободиться от всех грехов. Vishwanath Chakravarti Thakur points out here in this final section, which is added on at the end of the chapter, that chanting the holy name of the Lord is not like any atonement. И вот в этом примечании Вишванати Чакраварти Такура он говорит о том, что воспевание святого имени не подобно обычному искуплению грехов. You know, we do. Pious people sometimes try to do some atonements to make up for their sins. Некоторые благочестивые люди совершают иногда какие-то искупления своих грехов. And some people even think of Ekadasi as being a day for atonement. Some devotees. Yeah. Some people misunderstand Ekadasi. Иногда некоторые люди, вот знакомые с этой традицией преданности, они даже на Экадыши могут думать, что это какой-то день для освобождения от грехов. They may not even be devotees, they may just be regular karmakandis. Это могут не быть преданными, обычные кармаканди. No, pious Hindu thinks Ekadashi is a day for atonement. Индусы, которые думают, что Экадыши это для искупления грехов. And there's one book also written about Ekadashi. Есть одна книга, написанная об Экадыши. The book was written by a devotee who was initiated by Prabhupada. Она была написана преданным, который получил у Прабхупады посвящение. He was from a Brahmana family.
Он из браманической семьи. He was born in Vrindavan. Он был рожден во Вриндаване. And he wrote that book about Ekadasi, describing all the karmakandi benefits of Ekadasi. Он написал эту книгу об Экадаши, описывающую с точки зрения кармаканды благо от Экадаши. Doesn't have anything to do with devotional service. Которая не имеет ничего общего с преданным служением. Just simply describes material benediction. Просто описывающая материальные благословения от следования Экадаши. But Ekadasi is not just a day for atonement. Но Экадаши это не день для искупления. People, there was one person in China, they were not vegetarian, but they decided they would fast on Ekadasi. Один человек в Китае, он не был даже вегетарианцем, и он решил, что будет поститься на Экадаши. And then as soon as the Kadesh is over, then they start eating meat again the next day. И Кадеш кончилось, на следующий день он опять начал есть мясо. You know, what is the point? You know, you're not even a vegetarian, you're going to fast on a Kadesh. В чем смысл-то? Ты даже не вегетарианец, а постишься на Кадеш. And they say, oh yeah, but they told me it's very powerful. I get a lot of benefit by fasting on a Kadesh. Ну сказал, ну мне же сказали, что это очень могущественный день. Я получу много блага, попастившись на Экадаши. But you haven't even given up eating meat. Но ты же даже не бросил есть мясо. What's the point of fasting on Ekadasi? Суть-то поститься на Экадаши. Of course, it's okay. They'd be better to eat prasadam. They get more benefit if they add prasadam on Ekadasi. Конечно, это хорошо, но лучше бы он кушал прасад на Экадаши. Fasting is not the purpose of Ekadasi. Пост это не в этом суть Экадаши. The purpose of Ekadasi is to increase our remembrance of Krishna. Смысл Экадаши увеличить наше памятование Кришне. We're meant to absorb our mind more. We're meant to chant more rounds. Мы должны ум свой погружать больше в Кришну, повторять больше кругов. Prabhupada asked us to chant 25 rounds on Ekadasi. Prabhupada просил нас повторять 25 кругов на Ekadasi. He wanted us to spend more time hearing about Krishna. Он хотел, чтобы мы в этот день тратили больше времени на слушание о Кришне. In Mayapur, I don't know if they still do it, but in Mayapur, they would close the offices. None of the offices, you know, they have all these offices in Mayapur. Not the treasury, everything. All the offices would close on Ekadasi day, and everybody would be in the temple. В Майяпуре, например, на Экадаши закроют все бесчисленные офисы, там кассу, что угодно. И все они не работают, и все проводят свое время в храме. So Ekadasi is a day to increase our devotional service. Итак, Ekadasi это день для увеличения нашего преданного служения. We were just singing that song, Madhavatiti Bhakti Janani Yatani Palana. That Ekadasi holy days such as Janmashtami coming soon, and Ekadasi become the mother of devotion for those devotees who take shelter of them. И вот мы пели только что, что такие святые дни, как Джанмаштами, которые приближаются, и Экадаши сегодняшние, это мать преданности для тех, кто принимает у них правильным образом убежище. How do we take shelter of these holy days? Как же принять это убежище у этих святых дней? Just simply by absorbing ourselves in hearing and chanting the glories of Krishna. Просто погрузитесь в слушание и воспевание славы Кришны. We get these holy days become the mother of devotion. The mother gives birth to the child, in the same way the holy days can give us more bhakti, more devotion. Таким образом, эти святые дни выступают как мать преданности, так же как мать рождает ребенка. Точно так же эти дни, где когда мы больше слушаем о Кришне, они рождают нашу преданность, увеличивают ее. And Prabhupada explains here in the purport, even if at the time of death
If we're not able to chant the holy name, it doesn't matter. Прабхупада в комментарии упоминает, что даже в момент смерти, если мы не сможем воспевать Святое Имя правильно, это не важно. If we have regularly chanted the holy name throughout our life, even if at the end of life we're not able to chant the holy name, it's not a big deal. И даже если вот мы не сможем в момент смерти воспевать, если при этом мы регулярно воспевали всю нашу жизнь, то в этом нет никакой проблемы. Krishna himself will deliver that devotee. Кришна сам лично освободит такого преданного. Because Krishna knows that person has been chanting his holy name. Кришна же знает, этот человек всю жизнь воспевал его святое имя. Of course, we try to make arrangements for devotees that they can be hearing, that they can be trying to, we encourage them to chant the holy name. Конечно, at the end of life. Конечно, мы вдохновляем преданных и помогаем им, чтобы в момент их смерти так было, чтобы они могли слушать и воспевать Святое Имя. It may be possible some fortunate souls they may be able to chant the holy name. И даже возможно для некоторых удачливых душ, что они даже сами смогут произнести Святое Имя, умирая. They say Mahatma Gandhi chanted the name of Ram. Говорится, что вот Махатма Ганди, когда умирал, сказал Рама. When he was shot dead, at the end of his life, he chanted the name Rama. Does he go back to Godhead? Вернулся ли он домой? Well, Prabhupada said, you know, he said among devotees he was a politician. Прабхупада говорил про него, что среди преданных он был политиком. There are qualities in chanting the name. То есть есть еще и качество воспевания имени. But if one is a devotee and he is regularly being chanting the name of trying to avoid offenses with attention, chanting the name, then even if at the end of life he's not able to chant, Krishna himself will deliver the devotee. Но если преданный всю жизнь с вниманием и без оскорблений старается воспевать Святое Имя, даже если он не сможет в момент смерти произнести его, сам Кришна заберет его. Аджамила prepared himself for that, for the end of life. He got a second chance. Аджамила таким образом подготовился к следующей жизни. Он обрел еще один шанс. Will you get a second chance? А вы получите второй шанс такой еще. So you better pay attention now. Поэтому лучше будьте внимательны сейчас. You don't get two chances. We may not get second chance. У нас может такого не быть двух шансов. We have to be very, we have to be careful. Мы должны быть очень внимательны. Don't waste this chance. Не теряйте вот этого первого шанса нашего. Аджамил was very fortunate. Аджамил был очень удачлив. The Yamadutas came there, but the Vishnudutas came to save him. Хотя пришли за ним Ямадуты, а Вишнудуты спасли его. And he got a reprieve, he got a second chance. И он получил еще один шанс. We may not be so lucky to get two chances. Мы можем так удачливы не быть, получить второй шанс. We have to be ready that one, at that one moment, at the end of life. Мы должны быть готовы к этому последнему моменту нашей жизни. And so we are all preparing for that. That is the final exam. К этому мы все готовимся. Это называется последним экзаменом. Just like this boy, he's going to college, he's studying. Вот, например, парень, он изучает что-то. And then there will be final exam. У него будут экзамены, и в конечном итоге выпускные будут экзамены. Are you taking lessons? You want to drive the car? You want to get a license? You have your driving test. Вот если на права учитесь, то будут обязательно экзамены на вождение. So you want to get that license? Если хотите права получить. You want to pass? Хотите пройти. Of course, even if you fail, you get another chance. You can try again. Конечно, если не сдадите, можете еще раз попробовать. But it's a lot of trouble.
Ну, это много проблем. Yeah, if you fail the exam, you have to pay the money again and prepare again. Знаете, надо опять за экзамены платить, все такое. So the same way with this human life. If we don't succeed, then we have to come back again in this world. То же самое с человеческой формой жизни. Если мы в ней не успешны, нам нужно будет опять вернуться в этот реальный мир. We have to again go through so much trouble. Пройдя через столько трудностей. So many months in the womb. Столько месяцев сидеть в чреве. Then giving, taking birth. Потом рождаться. Growing. Расти. Childhood, babyhood, so much suffering. Детство, вот это все, юность, столько страданий. Then you have to think again, you have to grow up and you think, I'll have to get married, who to marry. Потом опять вот этот головняк, когда подрос, на ком надо теперь жениться, выходить замуж, на ком, за кого. And then you think, maybe I married the wrong person. Или я могу жениться не на том человеке. And then you get old and you have to worry about disease and death. Опять состаримся. Опять будем болеть, смерть нас поджидает. So much trouble. И так куча проблем. But if we take advantage of chanting the holy name, if we're serious about our chanting, then we don't have to come back again. Но если мы серьезны по отношению к воспеванию, то с этими вещами нам больше не придется столкнуться. So it's clearly explained here the benefit. The potency of chanting the holy name. И так вот здесь очень ясно объясняется сила воспевания ее блага от воспевания святого имени. And so even once chanting the holy name. Говорится, что даже единожды произнесенное святое имя. Krishna becomes obliged to that person. Кришна за это становится чувствует, что он обязан такому человеку. We see Dhruva Maharaj chanted the holy name. Мы видим Dhruva Maharaja повторял святое имя. And Draupadi chanted the holy name. Draupadi повторял святое имя. Ajamil chanted the holy name. Аджамила воспел святое имя. We have to also cultivate this holy name. Тоже должны культивировать это воспевание. But there are problems in our chanting. Но в нашем воспевании есть проблемы. One of the inattention. Одна из проблем невнимательность. That's too difficult to concentrate. Очень трудно концентрироваться. What is the problem? В чем проблема здесь? One is distraction. Одна из них это отвлечение. What things distract us from the chanting? Что нас отвлекает от воспевания? Well, you sit with your friend and talk all the time, chant a bit and talk. Вот вы можете с другом сидеть, распевать и при этом болтать. You have to make a vow. You're going to chant, you're not going to talk. Нужно дать такой как бы обет. Буду воспевать, не буду сейчас разговаривать. Just like when you hear Srimad Bhagavatam, we should be attentive, not to talk. Например, вот когда мы Бхагаватам слушаем, мы же внимательны и не разговариваем с другом. Because that is offensive to the Bhagavatam. Это же оскорбительно по отношению к Бхагаватам. Chanting the holy name and then talking and then chanting, that is also offensive to the holy name. Также со святым именем, если мы воспеваем и при этом периодически разговариваем, то это оскорбительно по отношению к святому имени. Now everybody has a handphone and you chant beats in one hand, handphone in the other hand. Сейчас у всех телефоны есть, и вот мы можем воспевать и по телефону говорить. We get distracted from the chanting. Так мы отвлекаемся от воспевания. Other problems is apathy. That we think, well, it's not really important. Другая проблема это апатия. Такая мысль, что, ну, вообще-то не так все важно. I'll chant at the time of death. Буду в момент смерти воспевать. I'll be like Аджамил. Как Аджамил. Let me chant at the end of life. В конце жизни. I'm still healthy, I still have time. Пока-то я здоров, еще время есть у меня. This kind of apathy, that means that we don't have the real taste. We're not really making an effort to chant the holy name. Не прилагаем усилий, как бы никаких воспевать, никакого вкуса нет к этому. Это называется апатия. So we don't get the actual benefit of the holy name. Так мы не получим истинного блага от воспевания святого имени.
Because we've already learned a lot of, we've been hearing a lot of knowledge about the holy name. Ми вже много знання получили о святому імені. We're not ignorant like Аджамил. Ми не такі невежественні, як Аджамил. Аджамил didn't know anything. Аджамил-то нічого не знав вообще. We know. Но мы-то знаем. We've been hearing a lot of things about the holy name. Ми много чого вислухали о святому імені. And if we don't follow, then we're guilty of offense. І якщо не слідуємо цьому, то ми винні в оскорбленні. Just like if a policeman is found to be stealing or doing some crime, it's more serious. Например, если полицейского ловят на воровстве, на каком-то преступлении, это считается более серьезным прегрешением. Because the policeman has been given some position, some responsibility. У него какое-то положение, ответственность есть. So they're saying we're devotees, we know, we should know how to properly chant the holy name. Также мы как преданные, мы знаем, как воспевать святое имя, все такое. And when we do it properly, then we get also taste. И когда мы это пытаемся правильно делать, мы обретаем вкус. And so that of course this is described nicely for us in Rupa Goswami in the Nectar of Instruction. Это замечательно описал для нас Рупа Госвами в Нектаре наставления. He says that chanting the holy name is in the beginning it is difficult, just like the person with jaundice cannot taste the sweetness of sugar candy. Вначале он говорит, да, нам трудно чувствовать вкус от воспевания святого имени, так же как человеку больному желтухой трудно чувствовать сладость леденца. When you go to India, and if you're not careful, if you drink dirty water, you may be infected with jaundice. Если вы не поедете и не будете внимательны, где-то попьете нечистой воды, можете заработать себе желтуху. So the cure for jaundice is to drink sugar candy. И лекарством от нее является тростник, тростниковый сок, тростник. But because there's some disease, because we're not healthy, because the liver is in an unhealthy condition, when you drink that sugar candy, that sugar cane juice, it tastes just horrible. Но поскольку вы сейчас больны, у вас печень не в порядке, когда вы пьете этот вкусный, сладкий тростниковый сок, он вам кажется отвратительным на вкус. Did you ever taste neem? Когда неем пробовали? Did you taste that? Yeah. Did you ever drink neem juice? А пили когда-нибудь сок неем? You take a few leaves of neem. Yeah. So you know neem leaves are very bitter. Вы вот просто несколько листочков неема, наверное, попробовали, знаете, очень он горький. So you can get neem juice, you know. А представьте, juice, really сок very bitter. Очень горький. So that sugar cane juice, because the liver is not healthy, when you drink the sugar cane juice, it tastes almost like neem. И вот так же, когда вы пьете сладкий, более желтухой, сладкий тростниковый сок, он вам кажется практически как вот этот сок нима. You just want to vomit. You just feel so bad. Просто хотите вырвать все это. But you have to drink it. There's no other way. Но нужно пить, по-другому никак не вылечишься. If you keep drinking every day a few glasses, then you get your liver healthy again. Если каждый день будете несколько стаканов выпивать, опять печень станет здоровой. And the same is true with chanting the holy name. То же самое по отношению к святому имени. That if we make a regular vow to chant the holy name, then gradually we can purify ourselves of this contamination. Если мы примем обет воспевать святое имя регулярно каждый день, то точно так же мы постепенно очистимся от всего материального осквернения. We have the jaundice condition of life. Сейчас у нас такое желтушное состояние жизни. And that jaundice is called materialism. Это называется материализмом. We thought communism was finished in China, in Russia, but actually people are still just as materialistic as ever.
Communism is finished, but still people are materialistic. Например, с коммунизмом вот сейчас здесь в России покончено, но люди по-прежнему материалистичны. Не так, что они все стали духовными. They did not give up the desire to enjoy. Они ж не оставили свое желание наслаждаться. And it's not wrong to want to enjoy. Конечно, это, в этом нет ничего плохого, желать наслаждаться. But we have to find the enjoyment in the proper place. Но нужно как бы правильно наслаждаться. The enjoyment is not in the material world. Это нужно место для этого правильно. Явно материальный мир не подходит для наслаждения. Enjoyment is not found simply through the mind and senses. Наслаждение не это не только через чувства материальные наслаждаться. Enjoyment is found actually through the soul. В действительности там нет этого наслаждения, оно исходит из духовной души внутри этого тела. We have to come to the spiritual platform. Мы должны таким образом выйти на духовную платформу. And that is only possible through the chanting of the holy name. И это возможно только через воспевание святого имени. When we properly chant the holy name and practice the principles of devotional service, then we spiritualize our life. Когда мы воспеваем Святое имя и следуем другим принципам преданного служения, мы одухотворяем свою жизнь. So our Krishna consciousness movement is for this purpose. Итак, для этого и предназначено это движение сознания Кришны. We bring people to Krishna consciousness, we introduce them to the principles, and their spiritual life begins when they start to chant. Так мы приводим людей к сознанию Кришны, стараемся, представляем эти все принципы, и их духовная жизнь начинается, когда они начинают воспевать Святое Имя. And we hope once they start to chant, they will continue to chant. Their chanting will go on and on. И мы надеемся, что когда они начинают воспевать, они никогда не остановятся, будут постоянно воспевать. Other things, you know, you get a job, you're working, you want days off, you want a holiday. В других вот занятиях, например, вы работаете, а Иван, вы всегда с радостью ждете выходных, отпусков. But there's no days off. Праздника. Но здесь, в этом процессе, нет такого понятия, как выходной. You don't get the day off from chanting Hare Krishna. Не должно такого быть. Возьму-ка выходной сегодня, не буду воспевать. Even vacations. You don't say, I'm on holiday now, I'm not chanting. Даже когда у вас отпуск какой-нибудь, и вы не должны так говорить, ну все, я сейчас отдыхаю, воспевать не буду. No, we have to chant more. Нет, наоборот, должны больше воспевать еще. You go to the holy dham, you should chant more. Если, например, в святое место едете, в храму, там должны больше воспевать. Now is Chaturmasya. We're meant to try to do more chanting. Сейчас Чатурмасия идет, тоже надо стараться больше воспевать. You're getting a lot of rain. Ведь у вас дожди идут. That's Chaturmasya. Чатурмасия. We're supposed to do more chanting. Надо больше воспевать. You can't go for book distribution so easily. Не так просто в дождь распространять книги, например. We can't do Harinam Sankirtan in the rain. В дождь проводить. But we have to chant. Поэтому должны больше воспевать. So we have to take advantage of all these things. Нужно всем этим воспользоваться. To increase our remembrance of Krishna. Увеличивая наше памятование о Кришне. Okay, so we're going to. Are there any questions? Yes, the вопросы. Yes, we do. There is a famous story about fishes. They got some Mahaprasada and they come back to Vaikuntha. So we also should try to learn how to take prasadam without offenses. Yes? Da. So? Yeah. So the question is how to take prasadam without offenses. Well,
We're meant to honor prasada. Prasad нужно почитать. We should think of that prasadam as being the remnants of Lord Krishna. Мы должны думать о прасаде как о остатках пищи, которую вкушал Господь Кришна. There are some nice verses in the Chaitanya Charitamrita about prasada. И замечательные стихи в Чайтанья Чаритамрите о прасаде. Lord Chaitanya is describing prasad. And he's describing how he could taste the nectar of Lord Krishna's lips from the prasada. Что в прасаде он чувствует нектар с лотосных уст Господа, губ Господа Кришны. The nectar of the saliva from the mouth of Krishna was there in the prasada. Там нектар слюны с лотосных уст Кришны в прасаде. So, you know, we should aspire for that kind of consciousness. Вот к такому сознанию нужно стремиться. And of course, we have a nice prayer which we recite before we take prasada. И естественно, вот эта замечательная молитва, которую мы воспеваем перед приемом прасады. It's the first mantra everyone learns. Это та мантра, которую все первые изучают. Правда? Indrajumna Swami describes it as the wake-up mantra. Indrajumna Maharaj ее описывает как мантра пробуждения. As soon as the sarara, and when we say Om Namo Bhagavate Vasudevaya, so. We have to have the right consciousness in everything. Итак, во всем нужно правильное сознание. Prabhupada writes in the preface of the Nectar of Instruction, devotional service depends on our attitude. Прабхупада пишет в введении, вступлении к Нектару наставлений, преданное служение зависит во многом от нашего отношения. Everything we do is going to depend on the attitude which we have in doing it. То есть во всем, что мы делаем, важно наше отношение к этому. Just like if you're offering arti, if you do it grudgingly, again I have to do this. You know, if we do it like that in an angry mood, in the bad mood, then there is not going to be pure devotional service. Например, вот в пуджу, когда мы предлагаем Кришне, если мы это будем делать с таким ужасным настроением, то это не будет чистым преданным служением. We're thinking, oh, why I have to always do the arti? Why can't the others come and do it? Если я думаю, что такое, почему я постоянно эти арти провожу, почему другие не приходят? Well, then that is not pure devotion. Это не чистая преданность. But if we do it in the mood that I'm so fortunate that I've got the privilege to directly go and serve Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Но если я думаю, я так удачлив, у меня есть возможность непосредственно служить Господу Чайтанье и Нитянанде. We are meant to recite a prayer before we offer arti. Ведь там есть молитва определенная перед началом арати. To purify our consciousness. Очищающее наше сознание. That I am simply the servant of the servant of the servant, a thousand times the servant. Я просто слуга, слуга, слуги, тысячи раз слуга. But I'm so fortunate I'm coming today to kind of help. И вот сегодня я так удачлив, что я пришел и имею возможность прямо служить Кришне. When Prabhupada would offer the flowers to the deities. Когда Прабхупада предлагал цветы божествам, he would pray, dear Lord Krishna, please, I'm so fallen, I'm so unqualified, but I'm bringing this flower, please kindly accept. Он молился, о Господь Кришна, пожалуйста, я такой падший, и сегодня я пришел и предлагаю тебе эти цветы, пожалуйста, прими их. So in honoring prasada, we should be thinking that this prasada is not just for the sake of filling my belly. И то же самое с прасадом. Мы когда вкушаем, мы должны думать, что этот прасад не предназначен просто, чтобы
набить мой желудок. It's not for the pleasure of my tongue. Это не для удовольствия моего языка. It's not just to relish the nice taste. Не просто чтобы наслаждаться вкусом замечательным. But it's the remnants of Lord Krishna. Это же остатки пищи Господа Кришны. That so kindly come to me. Которые каким-то удивительным образом по милости достались мне. Now let me accept these remnants to purify my consciousness. Пускай я вкушу эти остатки, чтобы мое сознание очистилось. Yeah, so there should be the proper mood in honoring prasada. То есть должен быть правильный настрой при почтении прасады. Never think of it as being material. Никогда не думайте о том, что это материальная пища. Yeah, there in prasadam it's very important the cooks and the person offering the food. В прасаде также очень важно тот, кто готовил, повар, который готовил его, и тот, кто предлагал эту пищу. Мы тоже ценим эти, почитая прасад, мы помним о них и ценим их вклад. The consciousness in which they perform service is important. Важно их сознание при этом, которым они готовят, совершают все служение. So in every temple, prasadam has to be prepared nicely. В каждом храме нужно, чтобы прасад замечательным образом готовился. Chaitanya Bhagavat, it is described how Haridas Thakur was loudly chanting. Chaitanya Bhagavat описано то, как Haridas Thakur громко воспевал святое имя. Of course, he was living in a cave. Конечно, он жил в пещере. Sometimes he's living in the forest. Иногда в лесу. Usually. Alone, один в основном. But it's mentioned he loudly chanted the holy name. Но упомянуто, что он громко воспевал святое имя.
And even it's mentioned in the Chaitanya Bhagavat that he was challenged. Why? Where in the scriptures does it say that you have to chant the holy name so loudly? Somebody asked him. Yeah. И даже упомянуто, что кто-то его прям спрашивал, а где в Писании кто упомянуто, что так громко надо воспевать? So he quoted some verses. И он что-то цитировал какие-то стихи. He quoted a verse from the 10th canto of Srimad Bhagavatam. Из Шримад Бхагаватам, с 10-й песни, в частности. One point, Nanda Maharaj was resting on the side of the Yamuna, and a big serpent came and tried to swallow him up. Мы знаем эту историю, когда Нанда Махарадж спал на берегу Ямуны, подползла большая змея и стала его заглатывать. And Lord Krishna came and touched that serpent with his foot, and it changed into a demigod. И Господь Кришна явился там и коснулся этой змеи своей стопой, и она превратилась в прекрасного полубога. So there's a verse there in the 10th canto of Srimad Bhagavatam in that chapter. В этой главе, в 10-й песне Бхагаватам, есть стих. And the verse says that simply by the touch of the lotus feet of Lord Krishna, one can be delivered from their snake-like body. What to speak of one who loudly chants the holy name of the Lord? И там сказано в этом стихе, что просто если можно освободиться от своего змееподобного тела просто прикосновением лотосной стопы Кришны, что же говорить о том, кто громко воспевает Святое Имя Господа? So that's one reference. And there's another reference also. Вот одна из ссылок. Есть еще. In the Narsinga Purana. В Нарисинга Пуране. So there are references. Есть такие ссылки. Loudly chanting the holy name. О громком воспевании Святого Имени. Of course, and Prabhupada also said, chanting means the lips must move. Прабхупада говорил, что воспевание означает, что губы должны двигаться. Sometimes we say people, the holy beat. You never hear any sound. No? The lips don't move, only the fingers are moving. Where's the chanting? Слышно их воспевание. Где оно? In the mind? No. Уме? Нет. I don't, not possible. Невозможно. So chanting means the lips have to move. Воспевание означает, что губы должны шевелиться. Sound should come. Звук должен быть. Maybe the sound can be enough just to hear ourselves. It's not that everybody has to hear. You don't have to chant so loud everybody hears. То есть звук должен быть таким, не обязательно, чтобы его слышали все остальные, а лишь бы вы сами слышали звук. But the process is hearing. То есть процесс-то в том, чтобы слушать. And if the sound's not coming, what do you hear? И если звука никого нет, что же вы будете слушать? You just hear your mind and all the desires within the mind. Ум стоит только со всеми его желаниями. So loud chanting is certainly encouraged. Потому, безусловно, поощряется громкое воспевание. It's sometimes said, the louder you chant, the more powerful it becomes. Иногда даже говорится, чем громче воспеваете, тем могущественнее становится. If you're having difficulty controlling your mind when you chant, then chant louder. Если у вас трудности с контролем ума во время воспевания, воспевайте громче. And that loud chanting is a sure way to conquer over the mind. Это громкое воспевание – это проверенный путь обуздания ума. And it said Haridas Thakur chanted the name, he chanted one like name, he chanted every day three like names. So one like name he would chant loudly, one like names he would chant softly, and one like name he chanted in his mind. И так как я уже упомянул, Харидас Такур воспевал громко, так он воспевал один лак святых имен, второй лак он воспевал шепотом, тихо, и третий он воспевал лак в уме. But Prabhupada certainly told us, he didn't think, he said, we shouldn't try to chant in the mind. He said, we're not qualified. Но Прабхупада нам сказал однозначно, мы не должны
стараться в уме повторять, мы не квалифицированы, мы должны воспевать громко. So if possible, yeah, if you can find a place, you can chant loud. Итак, если возможно, если есть место для этого, обстановка, воспевайте громко. Я правильно понял, что в уме повторять сложнее, шепотом также тяжелее повторять, чем громко повторять, чем громко легче повторять. И если человек более квалифицированный, то есть последовательно, сначала громко, тогда повторял, потом шепотом, потом вообще в уме. То есть это усложняется процесс. И мы видим сейчас, ну, наши исследования, то есть они повторяют сразу шепотом, повторяют шепотом, то есть они усложняют, либо они такие возвышенные, либо просто когда повторяешь, в нашем случае повторяешь умом, то это явно мошенничество. То есть, и поэтому получается, человек, который повторяет шепотом, он тоже мошенничает в какой-то степени. То есть в обратную сторону отчет идет. Правильно я понимаю? То есть он просто ленится повторять, не хочет повторять. У него есть возможность повторять громко, в алтарной комнате и так далее, по крайней мере, горлом повторять, а он просто скидывает. Конечно, так легче повторять. Но эффекты повторения меньше, потому что люди часто они просто не проблемы с голосовой, не очевидные вещи не понимают, не правильно повторяют. И один преданный мне сказал, что говорит, а вот, что такого, если он повторяет, если он внимательно повторяет, ну, внимательно повторяет вот так вот, шепотом, то вот это в процессе экстаза, шепотом начнет повторять. Я повторяю, вот здесь не согласен. So is it correct understanding that on the, in the way of progress, in the beginning I am chanting loudly, when I gradually elevate myself I can chant more softly, then in my mind, but you cannot jump over the stages. For example, some of the devotees, all the devotees way, from the very beginning, due to the laziness, we try to chant softly or even in the mind. They say that this is also authentic. This is... Prabhupada said we couldn't chant in the mind. Father сказал, в уме мы не можем повторять. He said our lips have to move. Он сказал, наши губы должны шевелиться. He said sound has to come. Должен исходить звук. Doesn't have to be loud sound. Это не обязательно должен быть громкий звук. But if it is loud, it will be more powerful. Но если он будет громкий, это еще будет более могущественный. But we shouldn't think, oh, I'm advanced now, so I'm just chanting in my mind. Мы не должны думать, ой, ну сейчас я уже продвинут, буду воспевать в уме. So we're going to give initiation to people. Сейчас двое человек получат посвящение. Приво! Приво! So I have to chant on the beat, so you have to chant one with me. Давайте кружок повторим, мне надо повторить на этих четках. So we'll sit and chant. We said in chant two rounds and then you can chant also and then we'll give the initiation. Мы два круга повторим, вы тоже можете воспевать потом посвящение. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhagavad Gita Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama
Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна, Кришна,
Thank you.
Thank you.
Okay, where's Nanda Kumar? Where's that point? So, Yogapati Prabhu, you have to introduce him. Tell us about this devotee. Прабу, пожалуйста, расскажите нам, представьте этого преданного, расскажите нам о нем. This is a nice devotee. He's a long time doing devotional service. What service does he do? Какое служение он совершает? Да, он периодически выходит от последней книги. А в периоде или коллаутом по дистрибьюшн? Да, он помогает храм убирать. Helping in cleaning temple. Делает это регулярно, достаточно регулярно. And doing this quite often, regularly. Ну и человек, на которого можно положиться, то есть. And this is man you can trust, worth him. Okay. So, thank you. What are the four principles? Какие четыре принципа? Четыре. Не есть мясо, яйца, не принимать интоксикацию, не пить чай, кофе. Don't eat. Eat. Meat and eggs, but you don't mention fish. Рыбу не есть. Fish also, don't take any intoxication. Повторяешь 16 кругов, не меньше. Нет, еще два принципа. Thing we forgot to do. First of all, go to Prabhupada's Vyasa San and offer obeisances. Забыли одну вещь. Сначала отправляйтесь и предложите свои поклоны Шри Прабхупаде. The whole purpose, we remind devotees that the whole purpose of this initiation is to connect devotees more strongly, more faithfully, with greater attachment to Srila Prabhupada. Мы должны напомнить преданным, что весь смысл этой церемонии в том, чтобы помочь человеку преданному стать более сильно связанным с Шрилой Прабхупадой и быть его более верным последователем. Нет, правая сторона. Ногами туда. Нет,
Okay, so we give you the name, nice name, Ishan Gauranga Das. Ishan is the servant of Lord Chaitanya. Ishana это имя было слуги Господа Чайтаньи. He faithfully served Lord Chaitanya, Lord Chaitanya's home, and even after Lord Chaitanya took sannyas, he remained there and he served Mother Sanchi and Vishnupriya. Он с верой служил Господу Чайтанье, когда он жил в доме, и даже после того, как Господь Чайтанье принял саньясу и покинул свой дом, он продолжал служить матери Сачи и его жене Вишнуприи. So we ask you to stay here and faithfully serve Lord Chaitanya. И точно так же мы просим вас оставаться здесь и с верой служить Господу Чайтанье здесь. Ты должен думать так, это мой дом, и я здесь слуга. Who can it go on to this Скажите, мата же вон сзади. Кто? Мата же кто представит? Я знаю. Это Матаджи Бабичева Ирина с Совгаванием, известна тем, что очень является замечательной преданной, у нее проходит регулярно бхакти врикши уже много лет, и у нее сын инициированный, Амия Вилас Прабу, вот, служит сейчас вашими бхактивиданта в Москве. Она известна тем, что очень имеет хорошие отношения с преданными, ни с кем не ссорится, на нее всегда можно положиться. Все ее любят, она всех любит, и она с большим энтузиазмом выполняет свое служение. То есть ее дом всегда открыт для всех преданных, и регулярно все там собираются. Вот еще нам Матаджи скажет пару слов Швета Манджари про нее, поскольку она с этого места. Махарадж попросил представить ее тем, кто знает ее. Швета Манджари, also can. Хари Кришна, я Ирину, ну вот недавно познакомилась, может, года два назад, и вот сейчас мы приезжали в Анинале, мы с родителям ездила, и вот мы были на Бхакти Врикше, она очень хорошо принимала и волновалась, чтобы удовлетворить всех преданных, то есть она настоящая слуга. Итак, четыре принципа назовите, пожалуйста, которым будете следовать. Есть другие настоящие. Окей. So we have nice name for you, Vrindavan Bihari Devi Dasi. So we ask the devotees, you please help them. Мы просим всех преданных, пожалуйста, помогайте им. You are their spiritual guides. Вы для них будете духовными наставниками. I'm just doing a ritual.
Я просто ритуал провожу. The actual work of spiritual master is done by the devotees here. Но такая работа по духовному руководству будет проводиться преданными здесь, с которыми они общаются. So we request all of you, please help them and help each other. Мы просим, пожалуйста, помогать им, помогайте друг другу. And in this way, our Krishna consciousness family can grow. Так может расти наша семья сознания Кришны. The crest moon of Vrindavan. The crest jewel or the moon of Vrindavan. Это имя означает Вриндаван Бихари, означает, как это говорится, то есть драгоценный камень Вриндавана. Как в короне из самых выдающихся камень какой-нибудь, точно так же выслужанка этого самого драгоценного камня Вриндавана Шри Кришна. Radharani. А также, конечно, может это относиться к Радхарани. Кто у нас драгоценный Вриндаван? I said yes. If you dedicate roots of this fasting to Krishna, this is will be very good for you. So is it correct? Will this person get some benefit from this fasting? They'll get material benefit. Он получит материальные блага. You should encourage them to chant. Вы должны его вдохновлять на воспевание. She said, offer fruits or dedicate fruits. Fruits means from this fast. Oh, the fruit of the fasting. Yeah, result of fasting. Yeah. Better you ask them to chant. Лучше просить его воспевать. Or tell them, you know, to read the whole, sit and read the whole Bhagavad Gita. Или попросить его, чтобы он сел и прочитал всю Bhagavad Gita в этот день. Let them do some actual hearing. Чтобы какое-то слушание, воспевание было реально в этот день.